Молчат гробницы, мумии и кости. Лишь слову жизнь дана. Из древней тьмы на мировом погосте звучат лишь письмена. И нет у нас иного достояния. Умейте же беречь. Хоть в меру сил, в дни злобы и страдания, наш дар бессмертный — речь. В пустыне красной над пророком летел архангел Гавриил, и жгучий зной в пути далеком смягчал сияньем белых крыл. И я в пути, и я в пустыне, и я, не смея отдохнуть, как Магомед к своей Медине, держу к заветной цели путь. Но зной не жжет, твоим приветом я и до ныне осенен. Мир серебристым нежным светом передо мною напоен. Духи над пустыней пролетали в сумерки над каменистым логом. Скорбные слова его звучали, как источник, позабытый Богом. На песке, босой, с раскрытой грудью, он сидел и говорил, тоскуя: «Предан я пустыне и безлюдью, отрешен от всех, кого люблю я». И сказали духи: недостойно быть пророку слабым и усталым. И пророк печально и спокойно отвечал: «Я жаловался скалам. Он на клинок дохнул, и жало его сирийского кинжала померкло в дымке голубой. Под дымкой ярче заблистали узоры золота на стали своей червонной резьбой. Во имя Бога и пророка прочти, слуга небес и рока, свой бранный клич. Скажи, каким девизом твой клинок украшен?» И он сказал: «Девиз мой страшен, он тайна тайн, Элиф, Лам, Мим. Элиф, Лам, Мим. Но эти знаки темны, как путь в загробном мраке, сокрыл их тайну Махомед. Молчи, молчи, — сказал он строго, — нет в мире Бога, кроме Бога. Сильнее тайны силы нет». Сказал, коснулся ятаганом чела под шелковым тюрбаном, окинул жаркий атмейдан ленивым взглядом хищной птицы. И тихо синие ресницы опять склонил на ятаган. Так говорит Господь: «Когда мой раб любимый
читаешь ты Коран среди врагов моих. Я разделяю вас завесою незримой. Занес смешон врагам мой сладкозвучный стих. И сокровенных чувств, и тайных мыслей много от вас я утаил. Никто моих путей, никто моей души не знает, кроме Бога. Он сам нас разделил завесою своей. Немало царств, немало стран на свете. Мы любим тростниковые ковры. Мы ходим не в кофейне, а в мечети, на солнечные тихие дворы. Мы не купцы с базара. Мы не рады, когда вступает пыльный караван в святой Дамаск, в его сады, ограды. Нам не нужны подачки англичан. Мы терпим их. Но ни одежды белой, ни белых шлемов видеть не хотим. Написано: чужому зла не делай, но и очей не подымай пред ним. Скажи привет, но помни, ты в зеленом. Когда придут, гляди на кипарис, гляди в лазурь. Не будь хамелеоном, что по стене мелькает вверх и вниз. Тонет солнце, рдяным углем тонет за пустыней сизой. Дремлет, клонит головы баранта. Близок час, мы проводим солнце, обувь скинем и свершим под звездным, темным, синим, милосердным небом свой намаз. Пастухи пустыни, что мы знаем? Мы, как сказки детства, вспоминаем минареты наших отчих стран. Разверни же вечный над пустыней, на вечерней тверди темно-синей, книгу звезд небесных, наш Коран. И склонив колени, мы закроем очи в сладком страхе и омоем лица холодеющим песком. И возвысим голос, и с мольбою в прахе разольемся пред тобою, как волна на берегу морском. Шипит и не встает верблюд, ревут, урчат бока скотины. Ударь ногой, уже поют в рассвете алом муэзины. Стамбул жемчужно-сер вдали, от дыма сиза на Босфоре, в дыму выходят корабли в седое мраморное море. Дым смешан с холодом воды, он пахнет медом и ванилью, и вами белые сады, и кизиком, и росной пылью. Выносит красный самовар грек из кофейни под каштаном, баранов гонят на базар, проснулись нищие за ханом. Пора идти глядеть весь день на зной и блеск,
и все к востоку, где только птиц косая тень бежит по выжженному дроку. Вот и скрылись, позабылись снежным ворчалом. Зной пустыни, путь к востоку, мертвые холмы, каменистый, красно-серый, мутный океан на восток уходит в знойный, в голубой туман. И все жарче, шире веет из степей теплынь, и все суше, слаще пахнет горькая полынь. И холмы все безнадежней, глина, роговик. День тут светел, бесконечен, вечер синь и дик. И едва стемнеет, смеркнет, где-то между скал, как дитя, как джин пустыни, плачется шакал. И на мягких крыльях совки трепетно парят, и на тусклом небе звезды сумрачно горят. Мы привязали к шее каждого его птицу, Коран. На всех на вас, на каждой багрянице, на каждом пыльном рубище раба есть амулет, подобный вещи птицы, есть тайный знак. И этот знак — судьба. От древности, когда он путь свой начал, он совершал его среди гробов. Он, проходя следы свои, означил зловещей белизною черепов. Хамсин на них горячей мглою дует, песок, струясь, бежит по их костям. Всем чуждое на них сова ночует среди могильных ям. Щебечут пестрокрылые чеканки на глиняных могильных бугорках. Дорога в Мекку, древние стоянки в пустыне, в зное, на песках. Где вы, хаджи, где ваши драмадеры? Вдали слюдой блестят солончаки, кругом погост, бугры рогаты, серы, как голых сёдел арсаки. Чёрный камень Каабы, он драгоценной яшмой был когда-то. Он был неизреченной белизны, как цвет садов блаженного джинната, как горный снег в дни солнца и весны. Дух Гавриил для старца Авраама его нашел среди песков и скал. И гении хранили двери храма, где он жемчужной грудою сверкал. Но шли века, со всех концов вселенной к нему неслись молитвы, и рекой текли во храм далекий и священный сердца, обремененные тоской. Аллах, Аллах, померк твой дар бесценный.
померк от слез и горести людской. Айя София. Светильники горели. Непонятный звучал язык. Великий шейх читал святой Коран, и купол необъятный в угрюмом мраке пропадал. Кривую саблю вскинув над толпою, шейх поднял лик, закрыл глаза, и страх царил в толпе, и мертвую слепою она лежала на коврах. А утром храм был светел, все молчало в смиренной и священной тишине, и солнце ярко купол озаряло в непостижимой вышине. И голуби в нем рея ворковали, и с вышины, и с каждого окна простор небес и воздух сладко звали к тебе, любовь, к тебе, весна. Гробница Софии, горный ключ по скатам и оврагам, полусонный, убегает вниз, как чернец над белым саркофагом в синем небе замер кипарис. Нежные, как девушки мимозы, льют под ним узор своих ветвей, и цветут, благоухают розы на кустах, где плачет соловей. Ниже дикий берег и туманный, еле уловимый горизонт. Там простор, воздушный и безгранный, голубая бездна, Гелеспонт. Мир тебе, о юная, смиренно я целую белое тюрбе. Пять веков бессмертно и нетленно на востоке память о тебе. Счастлив тот, кто жизнью мир пленяет, но стократ счастливей тот, чей прах веру в жизнь бессмертную вселяет и цветет легендами в веках. Огол Тимур принес малютке сыну огнем горящий уголь и рубин. Он мудрый был, ни к камню, ни к рубину в восторге детском кинулся Эмин. Могол сказал: кричи и знай, что пленка уже легла на меркнущий огонь. Но Бог мудрей, Бог пожалел ребенка, он сам подул на детскую ладонь. Печальный берег, сизые твердыни гранитных стен до облака встают, а ниже хаос каменной пустыни, лавина щебня, дьявола приют. Но нищета смиренна, одиноко она ушла на берег, и к скале прилипла сакля. Верный раб пророка довольствуется малым на земле. И вот
жилье. Над хижиной убогой дымок синеет, прыгает коза, и со скалы, нависшей над дорогой, блестят агатом детские глаза. Облезлые худые кобели с печальными молящими глазами, потомки тех, что из степей пришли за пыльными скрипучими вазами. Был победитель славен и богат, и затопил он шумную ордою твои дворцы, твои сады, Царьград, и предался, как сытый лев, покою. Но дни летят, летят быстрее птиц, и вот уже в скутаре на погосте чернеет лес, и тысячи гробниц белеют в кипарисах точно кости. И прах веков упал на прах святынь, на славный город, ныне полудикий, и вой собак звучит тоской пустынь под византийской ветхой базиликой. И пуст сираль, и смолк его фонтан, и высохли столетние деревья. Стамбул, Стамбул, последний мертвый стан последнего великого кочевья. Помни тех, что покинули страну свою ради страха смерти. Коран. Их Господь истребил за измену несчастной отчизне. Он костями их тел, черепами усеял поля. Воскресил их пророк, он просил им у Господа жизни. Но позора земли никогда не прощает земля. Две легенды о них прочитал я в легендах Востока. Милосердно дна, воскрешенные пали в бою. Но другая жестока. До гроба, по слову пророка, воскрешенные жили в пустынном и диком краю. В этот день восставания из мертвых одежды их черными стали, в знак того, что на них за могильного тления след. И до гроба их лица, склоненные долу в печали, сохранили свинцовый, холодный, безжизненный цвет. Пыль, по которой Гавриил свой путь незримый совершает в полночный час среди могил, целит и мертвых воскрешает. Прах, на который пала кровь погибших в битве за свободу, благоговенье и любовь внушает мудрому народу.
прильни к нему. Благослови миг созерцания святыни, и в битву мести и любви восстань, как ураган пустыни. Ты почиешь в ларце, в драгоценном ковчеге, ветхи деньми, эски. Ты, сзывавший на брань и святые набеги через моря и пески. Ты уснул, но твой сон — золотые виденья. Ты сквозь 40 шелков дышишь запахом роз и дыханием тленья, ароматом веков. Ты покоишься в мире, о, слава Востока, но сердца покорил ты навек. Не тебя ль над головою пророка воздвигал Гавриил? И не ты ли царишь над Востоком доныне? Развернися, восстань! И восстанет ислам, как саму мы пустыни, на священную брань. Проклят тот, кто велений Корана не слышит, проклят тот, кто угас для молитвы и битв, кто для жизни не дышит, как бесплодный Геджаз. Ангел смерти сойдет в гробовые пещеры, ангел смерти сквозь тьму вопрошает у мертвых их символы веры. Что мы скажем ему? В эту ночь ангелы сходят с неба. Ночь Аль-Кадра. Слились вершины, и выше к небесам воздвиглись их челмы. Пел Музин, еще олеют льдины, но из теснин, с долин уж дышит холод тьмы. Ночь Аль-Кадра. По темным горным склонам еще спускаются, слоятся облака. Пел Муэзин, перед великим троном уже течет, дымясь, алмазная река. И Гавриил неслышно и незримо обходит спящий мир. Господь, благослови незримый путь святого пилигрима и дай земле твоей ночь мира и любви. Щит золотой, висящий у престола, копьем ударит ангел Израфил, и саранчой вдоль сумрачного дола мы потечем из треснувших могил. Щит загудит, и ты восстанешь, Боже, и тень твоя падет на судный дол, и будет твердь подобно красной коже, повергнутой кожевником в рассол.